Ну вы тут нажгли. И сжигай документацию. Денис, ты муравьиный терминатор. Я специально так вот в ту сторону поставил, чтобы они... Друзья, посмотрите, какой у нас костер на Иванову ночь. Ху-ху-ху. Аж не подойти, блин. Ну? Ад, клонимся к дьяволу. Это ад. Не завезли. Ну кто, друзья, прыгнул через этот костер? Я думаю, ты. О, Денис, да. Ты большого и хорошего мнения обо мне. Платон. Хочешь сказать, что ты не хочешь прыгать через этот костер? Ну через это, конечно, я не прыгну, я же обгорю на это. Я тоже обгорю. Я ж не Тарзан, нам надо хайпа было. Ну, это да. Здрасте, новости ТС. Здрасте, новости ТСН. Вы в эфире. Вы будете перепрыгивать этот костер. Посмотрите, какая я и какой этот костер. Как я через него могу перепрыгнуть. Это Майк Тайсон. А, вот оно что. Первая попытка не получилась, но 3 даю. Да, Денис, ты разве не видел? Ну ты даешь. Ну все. Вторая попытка может не получиться, первый достаточно. Денис, давай. Даю. Итак, сырный король прыгает через костер. Не расплавься. Прыжок посвящается Сергею Абалыну. Денис, не снимай ничего, мы потом с тебя снимем. Пленка кончается. Обратно любимой жене. А любимой жене, давай. Так, все любимым женам посвящают. Этот подвиг я посвящаю своей Эстонии. Вот, молодец какой. Туда, надо. Обратно тоже. Платон. Давай, давай. О, молодец. Молодец. Давай, потом. Он не ожидал такого подвоха. Молодец, потом. Давай еще. Молодец. Юху. Вообще. Молодец, Платон. Обратно, да не считается. Давай, давай. Он не будет. Давайте ящик. Молодцы. Невысоко было, да? Очищение прошли. Ага. Объем купали. Огнем, да. Привет. Ну вообще. Так, Платон, вы ж по очереди. Ух ты, какой молодец. Так, туда вы прям через забор. Давай, молодец. Платон, давай.
Как? Нормально, друзья? Круто, круто. Вот я тоже. На. 3, 4. Джанлука было лучше всего. Давайте, подожди, я скажу. Джанлука, давай! Можно мне тоже? Он перегрелся. Где ты там? Есть. Girl, you look mighty fine.